Здравствуйте, с вами Вадим про Супер, и возле меня сидит мой друг Вануа 0707. <связывая> Здрасте, мы сегодня поговорим об обновлении, особо про щит. Ну, вам это подробнее скажет наш самый главный игрок Вадим 007. Мега Вадим семь, А я буду как бы комментировать, если он меня попросит. Ну ладно, давай перейдем к самому главному. Вот, и теперь, как вы знаете, в ТХ хранятся ресурсы. Поэтому его особо э, не вынесешь. Вот у меня на девятом ТХ тут вместимость просто вот нереальная. Вот смотрите, как у меня только ТХ сносят. У меня с ТХ несут 489 тысяч. Ну округлим 490. И 62 тысячи э, киселя. Вот так. И 3, э, 3 тысячи черного. Это просто нереально. Поэтому, братцы, я вам советую. Э, не выносите ТХ на наружу. Просто не выносите. Либо... И я тоже вот с базами-ловушками я тоже очень сильно заморачивался. Да, не, не заморачивайтесь, ставьте себе нормальную базу, где будет ТХ стоять в центре. Вот, посмотрите, у меня еще было видео. Про, то, э, про мою вот эту базу, просто чтобы тут еще был заборчик хорош, вообще было бы все суперово. Просто сейчас я вам покажу на примере моего седьмого ТХ, э, там я вам покажу, как я заморачивался седьмым, э, седьмым ТХ с базами-ловушками. Вот, а сейчас вам э, Ваня прокомментирует, что ему не нравится в этом обновлении про ТХ. Э, ну, сейчас э, Вадим перейдет на аккаунт, и я начну вам все говорить. Э, смотрите, самое то, что меня не радует, то, что если ты выносишь тунхол, э, тебе не дается щит, если его разбивают, то есть... Э, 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 если. ой, то есть, смотрите, если у вас только появится щит, то э, твою вашу базу должны разнести на 30%. Вам дадут э, щит, я не помню, или на 4-6 на часов. Эм, и смотрите, еще хочу сказать вам про э, елочку новогоднюю. Ну, это я. Ну, не к теме, но все равно, смотрите, возле э, нашей елочки новогодней. Стоит. ой, лежит меч. Ну, и хочу сказать, что елочка оформлена очень красиво и празднично. Спасибо Суперселу за рождественское обновление. Про елочку про я также расскажу, когда появятся у меня первые подарки под ней. Расскажу вам про нее поближе. И вот, я, ну, просто дополню Ваню, э, просто вот вам расскажу более подробнее. Вот смотрите, вы, например, вынесли Техаза снаружи, У вас на, э, на, вас нападают просто... И его, вот сносят тыха тремя лучницами. Все, больше ничего сносят. Просто тыха там набирают 2%. И потом вам щит не дается, как давался раньше. Вам щит будет даваться только при том, когда набьют 30% вашей базы. Поэтому это может быть просто бесконечность. Так ставить я вам по, по 2%, э, по 2, ну, по 2 набивают, набивают, пока не снесут 30%. Это меня не радует. И еще вот, как я говорил, я вам сейчас скажу про базы ловушки. Вот, вот эту сейчас я базу поставил, но она тоже не очень не тащит. Вот, а у меня тут могилки стоят. Ну, я думаю, вы разберетесь. У меня тут пропорционально стоит тут, значит, пушка. Блин, убрал мои гелки, а, ну ладно. Э, можете я э, дополнить, Вадим? Э, смотри, э, это Вадим наш, он э, делает, э, ну не убирают могилки, чтобы типа соперники поняли, что типа ловушки перезаряжены и на вадимину базу никто не нападал. Смотрите, вот суть базы ловушки стоят могилки, соперник думает, то что ловушки все не перезаряжены, он нач начинает нападать на базу, а тут сюрприз вылезают теслы, например, бомбы и все такое, и он не набивает тех же, например, тоже тх да, Ваня правильно говорит и про это я снимал в прошлом видео. Вот сейчас я расставлю как оно нужно. Э, извините, пожалуйста, что я так не подумал, не зашел на эту э, расстановку. Но я думаю, вы ее увидите. И так эту расстановку. Тут я я точно не помню, вам скажу. Но тут вроде бы стояли вот так два во лагеря. Да, они вот так стояли, я вспомнил. И короче, ну лаборатория я куда-то ее засовывал, вот сюда вроде бы я ее ставил. И куда еще тут? А вот. И вот сюда я ставлю шахту. Ну вот. Э, бомбу вот так просто вот посмотрите. Э, тут должно быть такое, что вот сюда ставят, например, луков. Они бьют хижины, но они не начинают бить ТХ. Они идут вот так по кругу. Тут их добивают, типу маги. Там, если они заходят внутрь, маркиры. Это э, какая-то, да. да. Вот если даже драконами нападешь. Ну, тут, вот я сам знаю, вот тут три дракона пустишь, все, нету. Вот так, вот так, половины просто нету. Даже вот эта самая плошка не защитит. Ну, тут, конечно, эта база не очень сделана. И я вам сейчас покажу вторую базу тоже. Э, сейчас я ее найду. Она вот у меня стоит. Сейчас, если это, я на нее. Да. Вот я зашел на нее. Вот тут пустое место просто. Когда человек ставит сюда, он просто его тут бьют колдуны. Если драконов ПВОшка добивает КК, тут король, ну тут черный стоит. Мартира достает. Стафия, вот а мортиры да? достают до половины. Эти лучницы достают. А тут в основном оборудовано так, ну что. Да, но если вас нападут снаружи, то эту базу, ну, можно снести, ну, ну, ну не на три звезды это база можно сказать для сноса двух звезд Ну, не больше трех если постараться то можно драконами третьего а так-то и вторым но первого точно не снесет три звезды да вот вот и ваня дополнил видео Э, ну вот просто не заморачивайтесь с базой ставьте ну, вот, рад э, тх в центр как я сделал на всех своих аккаунтах вот я вам сейчас покажу повторы вот как вы видите база не очень держит вот это все вот это полностью все базы ловушки полностью все а да, вот тут правда там чувак, вот Големами ее, ее чем хочешь можно разнести, но тут он просто, так знаете, так ставит. С сносит кубки. Да, просто себя кубки сбивают, а я как раз тут под руку попался. Ну все, спасибо, что вы вот. Вот, смотрите, технический перерыв. Походу буду маги убирать будут. да, да. бумаги фиксить будут. Все, ну, э, все, спасибо, друзья, за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Э, с вами был Вадим, э, Вадим Про Супер. Всем спасибо. Иван Иванович, тоже.